Сказка о Саше, Алисе и о темном лесе. Жили-были двое друзей – мальчик Саша и девочка Алиса. Они жили в маленькой деревушке, рядом с которой начинался глубокий таинственный лес, окутанный легендами и страшными историями. Родители всегда предостерегали детей от того, чтобы заходить в него, говоря, что в лесу обитает старый лесовик, который не любит, когда кто-то нарушает его покой. Но однажды Саша и Алиса, играя возле леса, увидели маленькую белую сову, которая, казалось, звала их за собой. Любопытство взяло верх над страхом, и друзья решили последовать за совой, надеясь на приключения. Они шли вслед за птицей, глубже и глубже забираясь в темные заросли. Скоро лес стал настолько густым, что даже солнечный свет не мог пробиться сквозь ветви.